Хлебушка кушаете. А кто его сеял? Мужик. Кто его потом кровью понял? Мужик. Кто его жал? Кто молотил? Кто на горбу таскал? Обратно, мужик. Мужика нет. И, между прочим, вы это отлично знаете. А есть бедняк, есть средняк и есть кулак. Верно? Нет, неверно. Есть мужик справный, хозяин. А есть лодарь. Лодарь это бедняк. Шебик, это по-вашему, бедняк. А по-нашему лодарь. По-вашему хозяин, а по-нашему кулак. Мироед, который эксплуатирует деревню. Старается подорвать советскую власть. Власть рабочих и беднейших христиан. И это у вас у кулаков не выйдет. Ну вот что, гражданин Ленин. Россия и страна мужицкая. Мы без города проживем. Нам, если ситцу не дадите, мы в холстину оденемся. Если сапогов не дадите, в проходим. Да. да так вот, ежели мужик хлеба не посеять. Измором, значит, возьмете. А вы как думали? Возьмем. А, да. Отчаянную картину вы нарисовали. Нехорошую картину нарисовали. Вы. Значит, выходит, вы пришли, как бы объявить нам войну. Ну вы, человек ученый, вам видней. Ну, вот что, запомните и передайте тем, кто вас послал, хотя бы и без мандата. Советская власть штука прочная. Ее создали рабочие крестьяне не на год, а окончательно. И назад пути не будет никому. Пока вы, кулаки, еще существуете, хлеб вы будете отдавать. Не отдадите, возьмем силы. Да-да-да-да. А пойдете войной, уничтожим. Вот вам и вся правда. Настоящая рабочая крестьянская правда. Запомните, пожалуйста. Запомним ваше превосходительство. Ну вот, как хорошо договорились. Товарищ Бугулёк, проводите гостя. Прощенница просим. Да уж, это как водится. вашей милости, товарищ Ленин. Земля ко мне приехала, Владимир Ильич. Еще 20 лет не видались, а тут пристал, покажи Нет. ему Ленина еще. Земля! Там да. Тамбовский, значит. Здравствуйте, товарищ. Здравствуйте, товарищ Ленин. Садитесь, пожалуйста. Как там дела в ваших местах? Да что ж дела, товарищ Ленин. Вот пришел к вам правду у вас искать. Мужицкую. А разве есть такая отдельная мужицкая правда? Выходит, что есть. Да? Да. Мужицкая отдельная и рабочая отдельная. Это очень интересно. И в чем же она заключается? Ведь как же, товарищ Ленин? Ведь мужик за советской властью пошел. Пошел. Сказала советская власть, кончаю войну, мужик, штык в землю. Верно? Ну? Потом сказала советская власть, забирай барскую землю. Мужик забрал. Верно? Ну, ну. А потом собрал мужик с барской земли хлеб. И что же получилось? Пришли рабочие отряды, и хлебушка-то это тю-тю. А? Вот оно и выходит, что рабочие-то, правда, отдельно, а мужицкая отдельно, товарищ Ленин. А у вас сколько отобрали хлеба? Ай, я не про себя. Нет, у вас лично сколько было хлеба? А так, вот сколько было, столько и всплыло. Не обо мне речь. Так, значит, вы не от себя пришли. Вас послал кто-нибудь? Да, как сказать, мандатов не имею. Нет. А кое-какой народишка за мной стоит. А кое-какой народишка за вами стоит. Стоит. Так, понятно. Но вы сказали не все, что думали. Я Евдокия Ивановна, можно вас попросить выйти на минуту? У меня молоко на плите, Владимир. Ничего, я посижу. Чуть, чуть, чуть. Так что вы хотели мне сказать? будем с вами разбираться. Ну ладно. Хлебушка кушаете. Ты откуда? не ну? девочку. Чья это девочка? Приблудная, Владимир. Ты чья девочка? Тебя как звать? М? Наташа не звать. Наташа. Наташа, хочешь ко мне в гости? Хочу. Хочешь? Ну вот пойдем, идем. Вот. вот, посиди Вот так. Хочешь мы вместе с тобой работать будем? Хочу. Ну вот, ты будешь рисовать, а я буду писать. She sight Ну-ка, ну-ка, что у нас тут получилось? Дом. Дом. На небе лягушки ползают, видишь? Какие лягушки? Птички. Ах, это птички. Так, деточка, птички не так рисуются. Вот так. Вот птички. Наташа, что ж тебе мама платье с ней зашьет? А где она? Она умерла с голоду. А у тебя дома кто-нибудь еще есть? Никого. Седьмой. Феликс Ильмунович, у вас там арестованы крупные спекулянты хлебом. Необходимо их немедленно расстрелять. И широко оповестить об этом население. Объявить, что и впредь будем расстреливать каждого спекулянта, как заклятого врага, как организатора Волга. Вот. Седьмой. Феликс Седьмой, у вас там арестованы крупные спекулянты хлебом. Необходимо их немедленно предать суду и широко оповестить об этом населению. Объявить, что и впредь будем преследовать каждого спекулянта, как заклятого врага, как организатора голода.